Ну а сейчас посмотрим, как выглядит ламповый магнитофон MAG 8 при поднятых крышках внутри. Выставляли мы ролик в ТикТок на YouTube. И отдельные товарищи пишут: что, наверное, здесь вмонтирована транзисторная схема, потому что он так звучать не может. Ну, я вам хочу сказать, что вот внутри этого магнитофона вот на верхней крышке три электродвигателя мощных двигателя этот мотает налево этот мотает направо это центральный двигатель привода тонвала э -э ну, в этом магнитофоне пришлось э модернизировать э вот этот центральный двигатель для того, чтобы уменьшить детонацию тонвала, чтобы Привести ее к минимуму. К нулю. Ну, минимальная детонация и вообще, вообще не ну, не слышно. На тонвал добавлен маховик. Вот видно маховик. Такой увесистый маховик. И он, даже при запуске двигателя, идет замедление буквально на полсекунды на секунду, пока он приобретает инерцию. И за счет вот этого он не детонирует. Дальше внутри, что мы видим внутри, здесь блок питания на кинотроне. Дроссель, конденсаторы для слаживания импульсов. Вот это блок записи, состоящий из трех ламп. Вот, с этой стороны блок записи. Тоже три лампы. Одна лампа в экране для того, чтобы уменьшить фон переменного тока. Ну вот когда магнитофон включен, регулятор громкости э, выключен до конца влево, то фона переменного тока вообще не слышно. Ну когда даешь громкости вот, слышно такое легенькое мурчание, как кошка мурчит, маленький котенок. Дальше поменены все провода экранированные, поменены вот они на головки, вот, на выключатель вот этот, выключатель, который переключает режим воспроизведения записи. Это выключатель динамиков, то есть вот эти динамики, эти динамики отключаются. Вот этим выключателем. Вот, когда э, магнитофон включается на внешний усилитель и вещает на открытое пространство, для того чтобы э, не было, чтобы трансформатор выходной не работал, не работал без нагрузки, он нагружен вот этим дополнительным сопротивлением. Э, вот оно здесь припаяна до выключателя. Ну вот в таком положении В открытом положении Вот мы сейчас его включим Так, пленки вращаются Детская игра. Опять Эдуард Хиль Улетел, Развеялся взрослой девочка, мальчик стал большим. Бродит он под окнами с ночи до утра. Улетел, развеялся. Вид. Вот такие механизмы применены Девочка, В этом магнитофоне. он под с ночи до утра. Крестики, нольки, детская игра, крестики, нольки, детская игра.